Друзья, привет! Сегодня наткнулся на такой ролик. Ему, может быть, неделя, может быть, даже чуть меньше. Такое рандомное интервью журналистки, ведущей новостей, передачи. Ее зовут Аяля Хасон. С парнем, офицером. По его внешнему виду видно, что он в запасе. Эта передача была посвящена тем офицерам, которые делают 100 дней в Милуим. То есть по 100 дней уходят в резерв. В службу, да, то есть в армию. И тут просто буквально пару минут она ему задает вопрос, он отвечает. Очень такое теплая беседа. Посмотрите сначала оригинал после вот этих слов моих, затем пойдет разбор, и после разбора можете еще раз просмотреть оригинал. Приятного просмотра. זה המקצוע שלי. כן. ויש לך... להביא תיירים לארץ בשביל להראות להם שארץ ישראל היא יפה. יפה. וזה עובד? זה הולך טוב או שהתקופה האחרונה קצת הורידה לנו בעולם? תראי, אני בדרך כלל אומר, ששואלים אותי על התיירות, אני אומר שיש עליות, יש ירידות, אבל בגדול, ב-3,000 שנה האחרונות יש תיירות לארץ ישראל. אז בסדר. תשובה נפלאה. ואתה אבא ושני ילדים, אני מבינה. כן, אני אבא לשני ילדים, שניהם גדולים, שניהם עכשיו נמצאים עם אשתי במדורת ל"ג בעומר. כמובן שהייתי שמח להצטרף אליהם, להיות איתם, אבל בסדר, אנחנו חלק מ... חלק מהמשימה שלנו זה לעשות את מה שצריך, איך האווירה? זה להיות פה ולעשות את זה. איך האווירה? האמת, האווירה טובה. אני חייב להגיד, בתור מי שנמצא מבפנים, האווירה טובה. אני שומע קולות, אני שומע מהתקשורת בעיקר, אבל כשאני מדבר עם האנשים שלי, כשאני מדבר עם המגדים שלידי, כשאני מדבר עם המפקדים שמעליי, אנחנו קצת לא מבינים על מה המאומה. אנחנו פה כי זה מה שצריך. מדהים. זהו, נקודה. זה משהו שלא משתנה. אז אנחנו פה, אנחנו נמשיך להיות פה, וזהו, אין שום דבר שיגרום לנו לא להיות פה. וכן, יש מחירים, וכשאני פה אז הבוס שלי משלם את המחיר, ואנשים בעבודה מחפים עליי, ואשתי צריכה לחפות עליי, אבל זה לא משנה. יש לנו פה, אני אוהב להשתמש בביטוי, מחויבות ואהבה שאינם תלויים בדבר. זה המצב, זאת המדינה שלנו, ואנחנו נמשיך להיות פה. אנחנו ישמע. חזקים ומלוכדים. אין לך מושג מה עוצמת הדברים שאמרת כעת, על הפער בין מה שמדווח והבלופים שמאכילים את הציבור לבין האיכות הצרופה של שיחה עם אדם איכותי כמוך, וזה בעיניי שיחה עם ארץ ישראל הכי יפה שיש. אני מודה לך, מחבקת אותך, מקווה שהמשפחה שלך הקליטה את השיחה איתך, אז הילדים לפחות יוכלו לראות את אבא אי שם בצפון, ויהיו גאים באבא שכזה. תודה רבה לך. תודה רבה, יאללה. להתראות. אוקיי, נשנים רזבירת. היא נשנה את האינטריו, סיוע בפרוסה. מה אתה עושה בחיים כשאתה לא במילואים? מה אתה עושה בחיים כשאתה לא במילואים? чем ты занимаешься в жизни? То есть, ну, на гражданке, какая у тебя профессия, когда ты не находишься на милуим? אם אפשר לשאול? Если дозволено спросить. אם אפשר לשאול. בחיים אני עובד בחברת תיירות. בחיים, в жизни, имеется в виду гражданской, ну вообще в своей, да, אני עובד בחברת תיירות. Я работаю в компании туризма, дословно, не дословно, туристической фирме. זה המקצוע שלי. כן. Это моя профессия, זה המקצוע שלי. להביא תיירים לארץ בשביל להראות להם שארץ ישראל היא יפה. זה המקצוע שלי. להביא את התיירים לארץ בשביל להראות להם שזו ארץ יפה. То есть это моя профессия. Профессия заключается в том, чтобы привозить, а на иврите להביא, это не только принести, это еще и привозить туристов в страну, чтобы показать им нашу красивую страну. Давайте еще раз прослушаем. להביא תיירים לארץ בשביל להראות להם שארץ ישראל היא יפה. Бишвиль, это как кедей, чтобы легарот показать им, туристам ляем, ше эрец Исраэля фа, что страна Израиля красива. И она спрашивает, ну классно, яфе, и это работает, везеовед, то есть получается. Олег
טוב, идет хорошо, то есть, опять же, как бы хорошо получается. התקופה האחרונה קצת הורידה לנו בעולם. Или же последний период немного нам понизил. Ткуфа – это период, потому что ткуфа ахруна урида лану кцат. Баулам. Она имеет в виду, в мире, да, баулам, она имеет в виду ткуфа ахруна не операцию с вот эту вот маген вахэц, щиты и стрела. Она имеет в виду все, что касается митингов, все, что касается вот этого разногласия внутри страны. В частности, кстати, вот она потом будет намекать, и он будет говорить про то, что в армии как бы происходило, что кто-то говорил, что мы не будем делать милуим, если реформа будет принята и так далее. Давайте еще раз послушаем. Окей, она говорит, ткуфа ахрона немного нам орида, ле орид, понизила баулам в мире, да, то есть как бы нам немного, ну, можно сказать, поднагадило, я извиняюсь, вот примерно так. Тири, смотри, они бедерх клаль омер. Я, как правило, говорю, когда мне задают вопрос касаемо туризма. То есть я отвечаю следующее. Что есть подъем и есть спуски. Но по большому счету, за последние 3000 лет, то есть, ну, в Израиле имеется хороший туризм. То есть есть, ну, есть туризм. Он имеет место. На что она говорит, классный ответ, да, замечательный. Чувани фла. Я так понимаю, что ты еще и отец, и у тебя двое детей. Вята аба, лишне и ладим. На иврите, когда, кстати, запомните, мы хотим сказать отец или мать детей, особенно в количестве, например, отец двоих детей, мать троих детей, то мы не говорим предлогом шель. Хоть и в русском языке напрашивается вот этот притяжательный предлог, да, мать кого там чего. Мы всегда говорим с предлогом «ле», окей? То есть, если вы хотите сказать, там, я мать двух детей, на иврите вы скажете, они «има лишней ля», ну, «лешней лядим», можно правильно сказать «лишней лядим», потому что там предлог «ле» меняется на «ли» в произношении, но тем не менее. «Аба лишлушай лядим», окей? אני מבינה. כן, אני אבא לשני ילדים, שניים גדולים, שניים עכשיו נמצאים עם אשתי במדורת לג בעומר. Да, ты права, они оба лишь не ладим, я отец двоих детей, шнейхем гдолим, они оба взрослые дети, да? И, скорее всего, он говорит как бы про... Ну, скорее всего, это мальчик и мальчик или мальчик и девочка, потому что если бы это были только девочки, он бы сказал там штейхен и так далее, и он бы сказал бы еладот или банот. И он говорит, скорее всего, они находятся сейчас на костре Лагбаумера с матерью. Шнейхем гдолим, шнейхем ахшам немцаим им шти бе медурат. Шнейхем ахшав немцаим им ишти, они оба сейчас находятся с моей женой, бемедурат лак баомер, на медура это костер. Лак баомер, камуван ше айти самех лицтарефел. Камуван ше, конечно же, вот это ше, наверите, я бы был рад к ним присоединиться. Камуван ше айти самех лицтарефелем. Эм льот и там, аваль. Быть с ними в данный момент, льет и там. Ну, окей, что делать? Льет и там, аваль пседер. Анахну хелек мя мисима шелану. Аваль пседер. Анахну хелек мя мисима шелану. Часть нашей миссии. Зе ласот эт маш царих. Зе ласот эт маш царих. Это делать, выполнять то, что необходимо. Эха авира. Хелек мя... חלק מהמשימה שלנו זה לעשות את מה שצריך, איך האווירה? Ну, продолжаю говорить, делать все, что необходимо и так далее. И она говорит, а как обстановка, настроение, вот эта атмосфера, авира? И она имеет в виду авира внутри армии, да? Именно особенно в резерве. לעשות את זה. איך האווירה? האמת, האווירה טובה. Честно говоря, вот часто это такое слово вводное, аймет, вот честно, по правде говоря, авиратова, хорошая атмосфера.
אני חייב להגיד בתור מי שנמצא מבפנים. Я должен сказать, как тот, кто находится внутри системы, или изнутри, как он говорит, да? Бетор ми ше, ми запятая ше, немца ми бифним. Да, в качестве того, кто находится внутри. Как человек знающий, да? То есть не пресса, не, то есть изнутри. Хаев лагид, бетор ми ше немца ми бифним, а вира това. Атмосфера замечательная, хорошая. И шумя колот, а не шумя... Я слышу. Голоса имеется в виду, то есть, ну, как бы, там, где-то в прессе, где-то, может быть, поговаривают. Они шумя колет. Коль это голос. Они шумя мя тикшорет бейкар. В основном из прессы я слышу, да. Они шумя мя тикшорет. Особенно вот этот маховик, который раздули вообще касаемо того, что там чуть ли не половина резервистов отказываются служить из-за вот этой реформы. Но когда я говорю с моими людьми, «Векшаним дабер им анашим шели», «Векшаним дабер им хаммагадим», он сам тоже магад, «факет гду», то есть когда я говорю с другими комбатами, то есть командирами дивизий, батальонов, да, командирами батальонов, «Шели яди», «Шаним дабер им амфакди», который находится возле меня, «Шели яди», «Шели яди», «Шаним дабер им амфакдим шемеалай», и когда я говорю с командирами, которые находятся надо мной в иерархии, да, им мефагдим ше ме алай, надо мной. Мы немного не понимаем по поводу чего вся шумиха. Анахну кцат ло мивиним альма га мехума. Мехума это может быть скандал, это может быть шумиха. По поводу чего столько шумихи? Кцат ло мивиним альма мехума. Анахну по, ки за маш царих. Мы здесь, мы идем в армию, служим, да, милуим, анахну по, ки, зе маше царих, потому что это то, что нужно, что надо делать. То есть это не как бы некое, ну, он пытается сказать, что это, ты не задаешься вопросом, хочу ли, не хочу ли, понимаете, то есть как бы, ну, есть определенная миссия. И да, есть периоды, да, всегда были разногласия в обществе, но есть что-то, что просто делают, потому что надо делать. Это что-то, что не меняется. Замашу шеломиштане. Мы здесь, имею в виду, ну, приходить офицеры и так далее. В основном офицеры, кстати. Анахну по, анахну намших льет по. Мы продолжим быть здесь. И нет ничего, что заставит нас не быть здесь. Вэн шум давар ше игром. Ла, ну, лигром это глагол, как бы, причинять, заставлять, но не вынуждать, именно заставлять. Игром лану ло льет по. То есть ничего на это не повлияет. Эн шум давар ше игром лану ло льет по. Вэкэн, зэ еш мэхирим. И да, у этого есть определенная цена, которую, как бы, да, ты платишь. Лезэ еш цены, мэхирим. Вэкшани по, зэ абос шели... И он дает пример, ведь когда я здесь, кшани по, а босс шели мехапе алай, да, то есть, не мехапе, он сейчас скажет, он платит за меня. Шелем то мехир. Да, окей. Он говорит, когда я здесь, мой начальник платит цену, имеется в виду, что, ну, начальнику, конечно, государство возвращает за него, за то, что он уходит в армию, его подопечный, его работник, но тем не менее, да, он платит цену не в плане денег, это не с частного кармана, да, переход, зарплата. Он имеет в виду, что на одного человека меньше рабочей силы. То есть это уже создает проблемы начальнику. Но начальник это принимает. Да? У него тоже нет выбора. То есть все как бы в итоге платят какую-то цену за это. И люди на работе меня прикрывают. Лехапот это прикрывать, имеется в виду закрывать какие-то дырки, да, которые вот сейчас появились, потому что... пробелы, да, из-за того, что сейчас меньше рабочей силы. И моя жена должна прикрывать меня, имеется в виду, тоже, то есть она теперь одна, да, с двумя детьми какое-то время, то есть все на ней. Вишти црихали хапот алай. Он говорит, ну это не имеет значения, вальзелом шене ки ешлану по, потому что то, с чем мы имеем здесь дело... И он говорит, они охев лишь там ешь бебиту, и я люблю использовать кое-какое выражение. Зе мехуявут ве аава шело тлюим
бадавара, что переводится как михуявут от слова хаяв, это обязанность. Вот михуявут это как обязанность. То есть право есть обязанность, да? Ве ава и любовь, которые ни от чего не зависят. Лот луим бедавар. Ну, давар это как шум давар. Окей, то есть можно перевести как некое... Вот как говорят там, любовь, которая не зависит ни от чего. Взамен ты ничего не просишь. Есть лану по... Они... Ой, вы, что между битуй, мехуявут ва ава, ше нам тлуим бадавар. Это המצב. Зот המדינה שלנו, ואנחנו נמשיך להיות פה. הם מלוכדים. И он говорит дальше, да? Зе амацав. Такова ситуация. Зе амацав. Это то, что есть, да? Это то, что дано. Зот המדינה שלנו, ואנחנו נמשיך להיות פה. Зот המדינה שלנו. Это наше государство. Мы продолжим здесь быть. ואנחנו נמשיך להיות פה. אנחנו חזקים ומלוכדים. Мы сильны и сплочены. Да? Сплоченные. Кстати, мелюкад, этот корень, образует глагол слова ликуд. Да, это сплоченность и так далее. Но он имеет в виду в данном случае именно вот народа. אין לך מושג מה עוצמת הדברים שאמרת. И она говорит, тишма. אין לך מושג, у тебя нет, ты даже понятия не имеешь, מה עוצמת הדברים, какова, как бы, мощь, сила вещей, которых ты сказал. Да, насколько мощные или сильные там твои слова. Слово давар, это не только вещь, это тоже и то, что мы говорим. אין לך מושג מה עוצמת הדברים שאמרת כעת. כעת אתה עוד סישס, לא כך עכשיו. על הפער בין מה שמדווח והבלופים שמאכילים את הציבור. על הפער קסיימה ותתאי. רזריב הפער, את הרזריב, גאפ, נאנגליסקם. בין מה שמדווח, משדותיהם שתו דקלדווייצב, נווסטיו. לבין הבלופים שמאכילים את הציבור, איתך בלפב, כתורי מקורמת נסילניה. Она очень критична, хоть она сама в прессе находится, но она очень критично относится к левой прессе, которая действительно всегда показывает в основном одну сторону. בין מה שמדווח והבלופים שמאכילים את הציבור לבין האיכות הצרופה של בשיחה, של שיחה עם אדם איכותי. То есть она между тем и тем, что говорит человек вот по-настоящему, да, что происходит. Вот эта разница, с одной стороны, все, что в прессе, и вот то, что есть. Камоха. Да, с тем, что говорит такой бенадам и хути камоха, человек, такой качественный человек, как ты. Везе бейнай сиха им эрец Исраэль ахи яфа. Везе бейнай, и это в моих глазах, наверное, в моих глазах бейнай используется как на мой взгляд. Вот когда вы хотите, наверное, сказать на мой взгляд, мы говорим в моих глазах бейнай. Сиха им эрец Исраэль яфа. И это, на мой взгляд, беседа, ну, имея в виду в твоем лице, как бы, да, с красивым Израилем. Вот есть такое устойчивое выражение. Есть два устойчивых выражения. Эрец Исраэля Яфа, и когда хотят похвалить, или а Исраэля Яфе, не подразумевая красивый внешний вид, нет. Хотя, может быть, кто-то скажет, там, симпатичный парень, а именно душой, вот настоящий, настоящая красота, настоящий человек, который... Вот оно. То, к чему стоит стремиться. Ай, сиха им эрец Исраэль ахи яфа ше еш. Ани мода леха, мехабекет отха. Я благодарю тебя, на иврите мода. Мода, мужской, женский мода. И всегда используется с дательным падежом, окей? То есть я тебе выражаю благодарность. Поэтому мы говорим мода, моде, леха, не отха, как в русском языке, тебя благодарить, а тебе выражать благодарность. Поэтому она говорит, я тебя как бы благодарю, переводя на русский язык. מחבקת אותך, как бы обнимаю тебя. מחבקת אותך, מקווה שהמשפחה שלך הקליטה. מקווה שהמשפחה שלך הקליטה. Надеюсь, что твоя семья записала на видео нашу беседу, הקליטה. את השיחה איתך, אז הילדים לפחות יוכלו לראות את אבא. אז הילדים לפחות יוכלו לראות את אבא, хотя бы дети смогут увидеть отца. אי שם בצפון. Где-то там, на севере страны, где проходят вот эти учения, где он находится. Видать, что он может быть где-то с центра. Эй, шам, это где-то там. Бацафон, поясняю, там, на севере. И будут гордиться таким отцом. Ве и ю ге им. Ге им это
гордятся, будут гордятся, да, югеим. Бе, всегда с предлогом бе, то есть кем, чем. Бе, аба шеказе, папа, папой таким, что, вот дословно, что таким. То есть на иврите это шеказе мы говорим, то есть таким отцом. Туда раба алиха. Туда раба эла. Окей, я вам советую после этого разбора еще раз вернуться назад, просто прослушать опять оригинальный ролик, чтобы все стало на свои места, даже какие-то, может быть, незнакомые слова. Но даже цель здесь не столько была цель иврита, я вам честно скажу. Я уверен, что кто-то из вас возьмет отсюда что-то для себя из иврита. Здесь много полезных слов. Я сейчас даже не 17 минут почти разбора. Но мне важнее, чтобы вы просто вот увидели само интервью, которое в ТикТоке набрало очень много просмотров, самые горячие отзывы, и хочется с вами поделиться, с теми, кто, может быть, до сих пор не может по той или иной причине самостоятельно все это разбирать. С вами был Тимур. Всего доброго.